Около года специалисты по архивному делу Милана Бжания и Анастасия Князева готовили материалы для выставки «Документы по истории туризма и градостроительства Абхазии XX века». Для этого девушки изучали источники в государственных архивах Российской Федерации, собирали тексты, фотографии, карты, после чего объединили материалы по тематике и оформили на 14 стендах из плотного картона. Первый стенд у нас начинается с карты Абхазии, далее идет у нас передвижение с запада на восток, да, с границы западной нашей республики на восток. Далее идет у нас Гагра, Пицунда, как туристические объекты, такие популярные в советское время, если можно так выразиться. Новый Афон, Сухум, Гулрипш. Отдельный стенд посвящается у нас людям, да, знаменитым, можно так и сказать, которые посещали нашу республику в советское время, оставляли свои воспоминания, записи, фотографии. Работа в государственных архивах Российской Федерации стоит денег. Сначала необходимо подать запрос, затем интересующие материалы оцифровывают и передают заказчику на электронном носителе. Данная выставка – это первый проект подобного рода, который получил финансовую поддержку государства. Работа, которую Министерство культуры и историко-культурного наследия решило поддержать в рамках программы по инвентаризации объектов культурного наследия по статье источников. Они согласились сделать, год почти, но они достаточно долгое время работали. Вот результат этой работы вот такой. Для нас важно было получить письменные источники, связанные с градостроительством в городе Сухум или по Абхазии, с туристическими маршрутами, потому что они всегда были привязаны к объектам наследия. Анастасия Князева и Милана Бжания – выпускницы Российского государственного гуманитарного университета. Проведенную ими работу по подготовке выставки высоко оценил их педагог, директор гуманитарного архива вуза, кандидат исторических наук и почетный архивист Российской Федерации Филипп Тараторкин. Перед нами очень удачный опыт архивного поиска и очень удачный и содержательный опыт профессионального становления наших студенток, которые провели огромную работу по выявлению, выражаясь архивным языком, есть такое у нас словцо, выявление документов, да, по выявлению документов в очень крупных государственных архивах Российской Федерации. И итог этой работы, а на самом-то деле я бы сказал, наверное, что это глава, это некая часть, глава работы, непременно последует продолжение, вот здесь перед вами сегодня представлен в выставочной форме. Выставка архивных материалов по истории туризма и градостроительству стала долгожданным событием. Ее посетили министр культуры Эльвира Арсалия, депутат парламента Натали Смыр, директора госмузеев и государственного архива, чиновники и историки. Доктор исторических наук Аслан Авицба, ознакомившись с материалами выставки, отметил: мне, как представителю старшего поколения, очень приятно, что молодые девушки, которые получили образование в России, интересуются историей своей страны. На выставке представлены документы туристических маршрутов 50-х, 60-х годов 20 века из архивов, из Государственного архива Российской Федерации, из архива кино-фото-документалистики, и есть некоторые документы из РГАЛИ. Вот из 3 российских архивов, к которым, к сожалению, мы сегодня не имеем доступа, девочки благодаря своей целеустремленности достали нам и выложили на общественный суд сегодня, за что им большое благодарность. Известный историк, литератор, общественный и политический деятель Станислав Лакоба, несмотря на немалый опыт работы с архивами, нашел здесь документы и фотографии, которые никогда ранее не видел. Многие здания, они на сегодняшний день либо в плачевном состоянии, либо не сохранились. Например, санаторий Смитского, там очень интересные фотографии есть, очень интересные вещи. Для меня новое, например, я не видел, к примеру, фотографии Жукова в Гаграх, в Абхазии. Это тоже очень интересный материал. То, что касается Микояна, конечно, тоже довольно подробные документы и материалы, и как встречали, и программа.
Самый ранний экспонат на выставке – план Сухума 1907 года, описание экскурсий на озеро Рица, проводимых в середине 20 века, а также уникальные фотографии летчика Папанина, маршала Жукова и даже писателя Джеймса Олдриджа в Абхазии можно увидеть в Доме детского творчества «Айнар» до 7 сентября. Эта выставка стала еще одним шагом в чрезвычайно важном процессе восстановления Государственного архива республики. Надежда Боровикова, Торник Амичба, Абаза ТВ.